За несколько дней до открытия охотничьего сезона мы уже спорим, куда ехать, кто знает добрые и счастливые места. Конечно, самые лучшие места знает Федотыч, Сахно. Нет такого закутка в Пламне, где бы не пугала уток его богатырская фигура. Но согласится ли он с нами в компании? Ведь он всегда охотится в одиночку. Да и Степан, наш охотничий бригадир, не в ладах с ним. И ни за что не хочет брать его с собой. Да что такое, осечка? Привет вам, мазилы! Привет! Поживаем! Как вы тут? Здорово! Как поживаете, Федотыч? А? Как петушок на насесте. Здравствуйте. Ну, посмотри. Мазила! Мазила! О, мазила! Вот смотри! А ну давай! Ну-ка. Дай. Вот так, а? Без промаха. Давай еще. Полутора. Да прекратите вы! Что же вы делаете, Павлик? Сейчас же перестаньте, Павлик! Апост! Что же вы здесь бьете бутылки? Вы же покалечите друг друга. И по чепчику. Из общества вылетишь. Из общества. Что? Да. Вот так. А ну-ка отодвинься. Пошли внутрь. Видать, выгоню. Ты куда глядел? Куда ты глядел? Ты же пожарник. Ты должен... Ну ладно, все, разговор окончен, все. Степан. Федотыч! Федотыч, послушай. Федотыч, дело к тебе. Федотыч. А чепчику огонь. Пух. Физкуль, привет. А что я говорил? Пойдем уговорим Степана. Если с нами Федотыч не поедет, никуда мы не попадем. Нет, его я ни за что не возьму. И правильно. Он же охотник-индивидуалист. Да дело не в этом. У старика собака. Охота для него промысел. Бьет до открытия, бьет больше нормы. А ты видал? Говорят, что в прошлом году кто-то из наших гонялся за ним, он даже уток побросал, сам камышей. Так ведь это надо доказать. Сахно это, а может не Сахно. Да мало ли что. Не поймал, не говори, вор. Старика надо пригласить. Если он раньше и грешил в одиночку, то привести компанию он вряд ли совесть с нем заговорит. Все-таки коллектив. А ты, Павлуха, мотай на ус. Да, Павлуша у нас охотник со стажем. Вчера на пристрелке одну мишень продырявил. Напрасно вы спорите. Он и сам с нами не пойдет.
У него же собака, у него крикуха. Вопреки ожиданиям, Федотыч согласился поехать с нами. И весьма охотно. И вот мы вместе. Одеты все причудливо, даже комично. Но, очевидно, так нужно. Утка, наверное, любит, чтобы человек был похож на пугало. Еще куда следует. Добрый день, люди. Добрый день. Черт меня дернул связаться с вами. Все? Ну что? Поехали! Ну что, как? Нет, нет. Дедушка, ну возьми меня на охоту. Ну возьми. Ну возьми меня на охоту. Ну, пожалуйста, ну возьми. Ну возьми. Ну возьми, Карасик. пожалуйста. Я же хорошо стреляю. Подрасти немного. Наконец мы едем. Едем на Чары-Камыши. Едем туда, где ждут нас, по рассказам Федотыча, роскошные охотничьи угодья со светлыми озерами, с пахнущим сеном, со свежестью и красотой августовской зорьки. Чары-Камыши для нас окутаны тайнами. Все там для нас неизведанность. И нас охватывает такое чувство, которое, должно быть, охватывало в давние времена мореплавателей, когда они уходили на своих каравеллах в неведомый им океан. Но вместо каравеллы завком нам выделил могучий вездеход. Сейчас увидишь. Ну вот, приехали. Смотри. Где? Чары-Камыши. Где? Где? О, Вот полюбуйся. Пока что перед нами не дикие, а серые домашние гуси, и не дикие охотничьи угодья, а искусственный колхозный водоем. Однако сам вид воды, птицы, уже будоражит наше воображение, разжигает наш охотничий пыл. Мост разбит, вброд проходит только наш вездеход. Значит, за нами никто уже не проскочит. Будем одни на все плавни. Да, Федотыч, какие красивые, сказочные болота здесь были. Лет 30 тому назад. А теперь... Помнишь, как мы тут с тобой тарахтанчиков, да, кронштюпов били? А сейчас вот почти не узнать ничего. Нет. За нами увязались. Бегом. Побежали! Диане, да. Побыстрее, мальчик, побыстрее. Вот, Диане возьмите. И мне. Мне свежее. Давай нам водички, мы с Яночкой хотим попить.
Да давай побыстрее. Смотрите, опять за нами увязали. Сейчас, успеем, успеем. Машину Что вы там? Купаться, что ли, собрались? На работе Федотыч для Степана начальство, а тут они поменялись ролями. Сахно сам оказался в подчинении у своего крановщика, нашего демократическим путем избранного охотничьего бригадира. Такое положение время от времени ощетинивает обоих. Но перспектива и общая цель, наконец, объединяет их одной заботой. Стоп! Не заехали ли мы случайно не туда? Найдем ли мы здесь то, что ищем? И чем дальше, тем больше нас это беспокоит. Почему остановились? Я всегда здесь останавливаюсь. Обед. То есть какой У обед? Дианы режим. Люди же терпят. Диан. Люди это одно, собака это другое. Начинается. Диана, обед. Степан, Степан, может, перекусим, а? Нет. Степан. Ну, почему? Все равно же остановились. Как хотите, я нет. Давай. Пойдем? Ну, что я говорил? С вашим Федотычем открытие охоты вот здесь, у шашлычной будем встречать. Все будет в порядке. Мне 2. 1 без перца. Нам 4. Мне 2. Батя, куда есть? Скажите, Он главный. где все-таки чары камыши? Вот тебе чары, а там тебе камыши. Федотыч, давай иди скорей в машину. Иду. Скорей давай, задерживай. Папа, принимай свои шашлыки. Теперь возьми, ну, покушай. Что вы мне шашлыки даете? О, принимай. Моя Диана. Красавица. Наконец, открывается луговая ширь. Видны камыши, зелень рогозы, тростники стоят. А в тех тростниках, должно быть, прячутся светлые озера. Но что это? Как пробрались они сюда по глубоким пескам? Да, сюда к дикарям ни одна дикая утка не залетит. Федотыч просто не помнит дороги. Оказывается, он заходил на чары камыши не отсюда, а добирался до них пешком, напрямик. Что наделали? Будет довольно! Если вы не знаете, куда, так не надо ж вести людей. Это не подводите. Баню Через 2 часа. устроили. Открытие через 2 часа. А мы что делаем? Давай, вперед! Федотыч, Ну, ну что, это и есть твои чары камыши? нет, А где же они? значит так. Черт его знает как. Куда же ехать? О, вспомнил. 4 километра по кочкам до кладбища. Все ясно, ясно. Езжай прямо, ясно. На кладбище не заезжай. Держись стороной. Во. Солнце уже поворачивает на запад, а мы все еще не можем остановиться. Носимся между палаточными городками, растительными каналами, фермами. Вряд ли успеем к открытию. Озеро, вода. Чувствуем, как она пахнет. Вот они, долгожданные чары камыши.
Да не привиделось ли это нам? Ездил сюда. Воды было вот, рыба, утки. А сейчас? Когда это было? Вот с самой весны не выпадало ни одного дождя. Старики столетние и то не помнят. Бетон. Асфальт. Да, цивилизация не покидает нас всю дорогу. Вертимся на одном месте. Куда теперь ехать? Поедем на Чарокамыши. А это что? А это тоже Чарокамыши. В ту сторону Чарокамыши, в эту, назад. Это место Чарокамыши. До самого моря. До самого моря, да. Яночка, пей. Пей быстренько и поедем на Чарокамыши. А? Чаек бить нельзя, убить чайку для охотника позор. А бушлю можно? Бушлю тоже. А дрофу? Дрофу ни в коем случае. И траву нельзя. Нельзя. А, да ты объясни, Павлушке, что можно, а что нет. До открытия охоты до 6 вечера терпи, даже если утка тебе на нос сядет. Начнешь стрелять — штраф. Убьешь даже черка или что-нибудь другое — опять еще больший штраф. Начнешь палить — отберу ружье, из общества вылетишь. И за муху на носу убьешь, тоже отберешь. Да? Кому ты говоришь, Павлушке, ни одной утки еще не убил. Видать, и не убьет. И не убьет. И не У нас убьет. колонны на Чары-Камыши, на озера светлые, которые обещал нам товарищ Сахно. Да, А останови между прочим, машину. уже 6 час. Останови машину. Да ты погоди, Обиделся. Мы не останови обиделись, машину. а он да обиделся. погоди. Пусть Пошли. едет домой. Ну, Пусть да едет домой, давай, без меня пойдет. Федотка, Надоело, Федотка. надоело, все. Ох, и не убьешь, все отберут. Что-то. Диана, пошли. Безобразие. Никуда я с вами не поеду. Один останусь. Совсем один. Чарокамыши и я. Пусть идет. Ну, Поехали. Степан. Поехали. Федот, До первого болота поехали. Поехали. Все, все. Федот, Надоел, надоел. Никаких Федотчин. Все. ну что такое? В чем там дело? Что случилось? Крутнуть надо. Дай я. Эй, охотнички! Толкните, она с горы сама пойдет. И бригада. Федотыча надо звать. Он один толкнет.
Федотыч, помоги. У нас машина встала. Оставьте меня. Ну помоги, Федотыч. Да, оставьте. Ну как? помоги. Ну помоги. Ну, Помоги. Никуда не пойду. да ведь у нас, Да, только машина. Да. Оставь. Сам. Дойду. Куда торопиться? Сейчас Федотыч поможет. Было время. Надо попробуем. Ясно. Разыграл Павловский. Ну, хорошо. А чарки-то мошелонки, а? Ну да. Потому и сошел. Стой! Стой, говорят, стой! Стой, тебе говорят! Вон там кряквы точно есть. И куличата, И вывод. вон ходят. Это хорошо, но Да нужно вон, поглубже да. забираться. Да. Райская местность с живым плесом воды, с зелеными луговыми травами, да буйными тростниками и даже с тенью деревьев. Какой воздух душистый, тишина какая, простор луговой, изначальное, извечное очарование. Вот уж действительно чары камыши. По-другому не скажешь, не назовешь. Все готовы? Да. Погоди, погоди. До открытия охоты осталось ровно 34 минуты. Кто начнет палить раньше, пеняйте на себя. Федотыч, собачку на чужих уток не спускайте, а то чем черт не шутит. Да. И вообще держитесь от нас подальше. Да, да. Я понял все. Я был не нужен. Павловский, Да? возьми бинокль. Посмотришь на их охоту. Я понял все. Так как? Темнеет в камышах, спички зажги. Зачем? Чтоб с той стороны по тебе не ударили. Костя! Костя! Будь осторожнее. Ну, ни пуха, ни пера. К черту! Быстрее в разные стороны расходитесь. Павлуша! Бегу! Сюда, сюда. Костя! Костя, подожди меня! Костя! Отстань от меня! Костя! Я за один не могу! Чур, чур. Мое не местечко. торопись. Мое. Тебе показалось. Я первый сюда вышел. Это подветренная сторона, отсюда лед будет. А неизвестно, откуда ветер дунет. За Давай, полчаса ветер не изменится. давай. Вон сколько места всем хватит. Давай отсюда. Ну ладно. Что ладно? Сватанная невеста всегда дороже. Найду другое. Просватанная невеста. Прощай, голубка. Мне так грустно без тебя. Диана! Диана! Диана!
Хорошая собака. Дианочка моя. Хорошая собака. На прошлогоднее место вывела, а? Ну и память у тебя, а? Ну ничего, не волнуйся, я тебя сейчас отпущу. Погуляем, нам ведь торопиться-то с тобой некуда. Некуда. Сейчас мы им покажем охоту. А? Ну давай, гуляй, гуляй. Иди сюда. Иди сюда, молочко будем пить. О, давай. Вот так. Ты стрелял? Нет. А кто? Оттуда. Который час? Без 26. Ты что же делаешь? Степа. Что, Степа? Нервы сдали. Последнее предупреждение, конец. Прости. Последнее. Тереги! Тереги! О, гуляй, Дианочка, какая. Господи, что же это делает? Пошла! Петрович. Да?
Лыска тут не падала? Нет, А собачка не пробегала? вроде нет. Пробегала туда. Куда? Ну, туда. Туда? Да. Неудержимый охотничий пыл целиком охватил нас. Все небо, еще светлое, раннее, летит на нас утками. Чали летят, кряквы, селезни, широконосы, гуси, настоящие дикие гуси, бекасы, тарахтаны, кронштепы. Какие они огромные, величественные. Летят совсем низко, даже слышен упругий шум крыльев. Дух захватывает. Чего ты ждешь? Стреляй! Да стреляй скорее! Так это же ворона. Какая ворона? Это же чирок. Ну бей! Молодец! Вот балда! Яна! Федотыч, еще не приходил? Пока нет. Наверное, стрелял столько, что не может донести. Машину подгонять придется и грузить прямо в кузов. Все-таки выдержал старик. Твой? Не стрелял до положенного часа. Попробуй стрельнуть. Я бы ему показал. Что б ты ему сделал? Он же твое прямое начальство. Для меня здесь начальство одно. Закон. Чего считаешь? 6 штук. 6. Норма. Вот так надо. Понял? 8. Что 8? А? 8 крякв. Вот такенных. Где? Где? А ну покажи. Улетели. А я бабу. Они сидят, а я любуюсь. Думал, до зорьки буду так сидеть, а они так и не прилетели. Бамбук. Точно. Нужно поискать такого, да? Так и не стрелял. Нет. А что же у тебя со щекой? Где? А вот. А? А это ложе близко прикладывала, а заряды у меня большие. Вот ты набила. Значит, все-таки стреляла. А? Как же? Ну, а вот, посмотрите. Вечерняя зорька-то выдалась. Как смотреть на нее, любоваться ее красотой. Да, благодать. А вот Федотыч так ни разу и не выстрелил. Утки ему прямо на голову летят, а он не стреляет. У Федотыча-то зрение слабеет. Да? У Федотыча зрение. А по бутылкам как полил? Зрение. По кепочке. И по кепочке. Это было днем, а ночью у стариков вроде как куриная слепота. Да. Он ничего не видит, хоть убей. Да, да. Слепота. Да зачем ему стрелять, если собачка чужих уток тащит, а? Что? Вот своими глазами видел. Это что, правда? Ну? Ну, знаешь, это уже не спорт, а форменный грабеж. А по закону с собакой можно. Да не было этого, не было. А я говорю, было. Да не было. Было. По закону собакой можно выгонять уток, а чужих собирать. Да как же он может
домой вернуться без утки. Да. Засмеют. Ну что ты, ну может быть одну Вернется, уточку. я с ним поговорю. Это будет его последняя охота. Да? Да. Добрый вечер. Здравствуйте. Добрый вечер. Сами не стреляете или стрелять нечего? Да вот мы утреннюю зорьку ждем. А вы, случайно, не егерь? Нет. Коней пасу поблизости, конюх я. Лысухи настреляли, а от фазанов что-то не видно. Было и фазанов множество, только охотников развелось больше, чем птицы. Чарку выпьете? Чарку можно. Ну, будем. Ну, будьмо. Будьте здоровы. Будьте здоровы. Пейте на здоровье. Помню, это озеро еще втрое больше было. Птицы водилась тьма тьмущая. И олени были в наших чарах-камышах. Последнее пристанище нашли. Ну, наши колхозные на том берегу косили. 2 оленят нашли. Маленькие такие, еле на ногах держатся. Девчата забрали, молоком отпоили. С города приезжали фотографировать. А оленихи что, не было? Оленихи. Олениху затравили. Окружили, хотели поймать. Она к Днепру бросилась на тот берег плыть. Прямо на заводы. До середины доплыла, и там негодяи нашлись, рыбы-браконьеры. Невод накинули и потопили. А потом шкуру пришли сдавать, сволочи. Ты смотри. А мы по закону, мы тут все члены общества. Да мы и так, лисуху, черка. А мне что? Стреляйте соответственно. Он что сказал? Стреляете, если не совестно? Да нет, сказал, стреляйте соответственно. Во всем рассказе конюха послышался и упрек, и словно бы предостережение. Нам даже стало неловко смотреть и на свои ружья, и на свои трофеи. Птица, когда она висит на якташах, куда меньше, чем была в полете. Федоты! Давай иди скорей в машину! Бригадир отменил охоту на утренней зорьке, и никто из нас почему-то не возразил. Прощайте, чары-камыши. Пусть не высохнут ваши озера, не разлетятся птицы. Пусть никогда и ничем не омрачены будут ваши ясные ранние зори.